Если ты самый умный в комнате, то тебе нужно менять комнату. Америка для меня — это интересная игра. Чувством вины мне вообще не свойственно, потому что оно убивает. Убивает меня. Я начала в 40 говорить на другом языке. Я чем буду, мать его, заниматься? вносить Вот этот херовый вариант — это лучший. Мы невероятно счастливы с вами, что у нас э, есть Украина. Це проект з нуля про українців, які за засвіти в пошуках іншої кращої долі для того, щоб почати це спочатку. Не кожен може, але нам буде. Светланою Керимовою. Привет, дорогая. Привет, привет. <свят> ты не бачилась. Свет, ты зараз в США починаешь все с нуля. Как так сталося? В 43. Ну, это мы никому не скажем. Не, можем говорить, я спокойно. <свят> да, так бывает иногда. И самое главное, как бы понять, что мы, во-первых, с вами все еще в 2001 году вошли в 21 век. То есть мы фактически живем с вами в начале столетия. И, естественно, проходим большие изменения, большие перемены, и выживут только те, кто готов отпустить вот эти, знаешь, свои капризные сжатые кулачки, отпустить что-то старое и начинать все с нуля легко, с увлеченными глазами, ребенка. Ну, а дивись, говорячи про то, что ти тримаєш в своих кулачках и що ти маєш відпустити. Что ты сейчас отпускаешь, что остается там позаду? Я думаю, что я еще в процессе осознания того, что mm -hmm. меняется. Потому что у меня скоро день рождения, и я всегда, я не смотрю на Новый год или там война, или чума, или еще какая-то ситуация внешняя. Я всегда смотрю на ситуацию внутреннюю. Mm -hmm. И у меня сейчас явно какой-то просто новый этап в жизни. Во что я иду новое, и что я отпускаю? Я точно иду в новое. У меня новая страна. У меня теперь mm -hmm. официально два дома. Одесса, Пала-Альта. Mm -hmm. да, я искала много лет второй дом. Mm -hmm. То есть это не было из-за ситуации военной. Это было потому, что я была давно в поиске, давно в поиске второго дома, mm -hmm. который мне давал что-то другое, чем моя Одесса. То есть мне это интересно. Я знала, что у меня будет два дома. Второе – это новый язык, mm -hmm. новая страна, mm -hmm. новое окружение, возможно, новая профессия, потому что я сейчас делаю стартап. А еще я буду получать профессию венчурного инвестора и фактически начинаю играть на новом рынке, на венчурном рынке. Поэтому я в Палальто, а не где-то в Майами или там в Лос-Анджелесе. Друзья, понятно, что когда мы не видимся долго, связи разрываются, mm -hmm. поэтому скорее всего, что у меня будет очень большая смена mm -hmm. окружения. Ты так процеп... Позитивно, оптимістично кажеш, ну, мої друзі, от старі, я їх лишила, і у мене будуть тут нові друзі. Да, Твоя сім'я фактично там, да, частина лишилася. А, бізнес. Моя дочка в Європі, вона uh -huh. в університеті, заканчує університет, син йому 20, він здесь зі мною. потерпят какие-то изменения, да, потому что, ну, потому что мы еще не знаем, как бы, как это будет. Все. Разлучение? Возможно, возможно, mm -hmm. возможно, но пока это еще такой самый, наверное, неосознанный мною проект. Я 16 лет веду за собой миллионы женщин и вдохновляю. Все всегда заканчивается хорошо, и это не просто слова. Але, знаєш, закінчується світ по-різному, як показує історія, в тому числі не завжди тільки хіп Ні, все завжди закінчується добре. Тобто, якщо вам кажеться, що це плохо, то це був лучший варіант з всіх можливих. Тобто другие варіанти були ще хуже. І вот этот херовий варіант це лучший. Давай ще трошечки поговоримо про Пало Альто mm -hmm. і те, що ти починаєш з нуля. Що для тебе тут? Было, было такого нового, неприятного, и то, что до сих пор для тебя, для тебя что-то что не те. Что У меня есть очень четкие критерии. Это то, как я себя чувствую и то, как я выгляжу. И, например, я жила много лет Одесса Бали. То uh -huh. есть каждую зиму я жила на Бали, каждое весну и лето я возвращалась в Одесс. Uh -huh. Я жила так много лет. Uh -huh. И потом я в Майами, Нью-Йорк, вот Лос-Анджелес, то, что я говорила. Да? Меня лобали на Америку. Uh -huh. И я чувствовала себя, например, в Лос-Анджелесе возьмем. Я очень плохо себя там чувствовала. А я что-то там выглядела там очень. Нет, это невозможно объяснить, что там было не так. Uh -huh. Я там, это была не моя земля. Вот представить себе, что я цветочек. Uh -huh. Меня посадили не в нужную мне нехорошую почву. Вот это был для меня Майами и Лос-Анджелес. Я там плохо выглядела. Мне там нужно было прикладывать больше усилий, чтобы чувствовать себя радостной и энергию иметь. Uh -huh. Прикинь, uh -huh. приехала я сюда, и вот у меня и вот у моего сына, который нас снимает сейчас, нас у нас было такое ощущение, как будто как хорошо. Да? И вот вроде бы ни хрена хорошего не происходит. Каждую ночь я сижу, каждый день у нас день, а мы же находимся минус 9 mm -hmm. или 10 mm -hmm. часов от Одессы, mm -hmm. да, от Украины. И я каждый день, когда ночь в Одессе, слежу за чатами, какая воздушная тревога, где там прилет, где там пожар, где там кого там что-то да. произошло. Моя мама сидит в убежище, у нее ночь, я днем с ней сижу, разговариваю, uh -huh. чтобы ее успокоить и вывести из состояния там тревоги. И вот несмотря на эту всю хрень и несмотря на все свои issues, то есть про иммигрантские проблемы, uh -huh. я все равно выхожу каждый день, просыпаюсь, выхожу на улицу и думаю, как мне хорошо. Это как раз о том, что у каждого из нас есть свое какое-то правильное место. Но для того, чтобы найти своё это место, нужно что сделать? Шукать, попробовать. Невозможно понять головой, возможно, я понимаю, может быть, нужно было бы остаться на Бали. Угу. А возможно, в Майами. А варіант лишитися в Одесі це не варіант, забуть. Э, нет, мне не интересно и скучно. Угу. Одесса ⁇ это комфорт, это вкусно, красиво, это лучший город на планете. Слышь, так, Украина ⁇ лучшая украшения. страна, это однозначно. Мы невероятно счастливы с вами, что у нас э, есть Украина. Угу. Но для моего бизнеса... Я 16 лет делаю бизнес, понимаешь, да. мне уже, мне нужно было масштабироваться и выходить на новые рынки. Для моего бизнеса, для моего собственного личностного роста, для моей новой профессии венчурный инвестор и стартап. Я не могла остаться в Одессе, там не было нужных связей, нужных контактов, нужного окружения. Там нет Стэнфорда, понимаешь, в котором я могу учиться, ходить на курсы. И здесь я за год... Сделала в голове своей, наверное, развитие личный мой personal growth. Да? То uh -huh. есть это X10. В Одессе у меня заняло бы этого 5-10 лет. Вот если спрашиваешь, что не так, uh -huh. возможно, это у меня пока еще состояние влюбленности. Знаешь, второй год, это еще рано. Возможно, я разочаруюсь и буду потом плакать и говорить о том, что я хочу обратно. Но пока мне даже не, не очень вкусная еда я мочная ежа в сша С -с -с у мне очень вкусная еда мы очень хорошо питаемся а еще но дорого наверное вот что наверное вот что уровень жизни допустим если в европе можно жить там 60 тысяч долларов в год в украине допустим можно жить там 25 тысяч долларов в год то здесь это 150 тысяч то есть на семью минимальный уровень расходов вот в Кремниевой долине, в Силиконовой долине, в Силиконовой как хотите, это 150 тысяч долларов в год. Космическая абсолютно разница именно в расходах. Наверное, назовем это единственным, что как бы к чему я пока еще не могу привыкнуть. Тебе да. в інстаграмі, да. ти засновниця найкращого в світі університету для жінок? Да. Ми зараз в одному з найкращих університетів світу, ти не, не тільки. тільки для жінок. І тут ти говориш, що тобі прийшлося знову вчитися навчатися. Як ти себе відчуваєш в ролі студентки і в такому оточенні дуже грамотних, відомих, дуже багатих людей? Як твоя самооцінка, на якому вона рівні? Ти маєш ж веду, страдає ли моє его? <сум> да, якщо, якщо подивити чесно, представся. Вот я реально зі звезда. Да, коли я живу в Україні, Уровень життя і мої апартаменти, офіс, машина, а мій быт ідеальний. На Бали я жила просто как королева, потому mm -hmm. что за те деньги, которые можно на Бали жить как королева, здесь я могу позволить. Это здесь дно, знаешь, вот то, что на Бали потолок, здесь это дно. Mm -hmm. Mm -hmm. Смотри, какая у меня философия и почему мне это не сложно. Начинать со сначала быть опять студенткой, быть здесь, скажем так, худшей среди лучших. Да? То есть, грубо говоря, если ты самый умный в комнате, то тебе нужно менять комнату. Вот что со мной произошло. И мне не страшно менять комнату, потому что у меня есть одна идея, в которой я живу. Я верю, что мы можем жить сейчас до 100 лет активной и очень счастливой жизнью. Не угу. просто этапы. Ты такие, собираешься да? Блоки жить, в жизни. Вот, например, до 100 лет счастливой, активной а жизни. Есть у тебя такая задача? Ну, слушай, 100 не знаю, а средний вид жить, да, 4070. да, там... А сейчас на самом деле мы можем жить до 100. Угу. И получается так, я считаю, мне 43. Угу. До, до есть, выночено. До... Точно, я подросток вообще. <свят> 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 То есть, получается, до 100 лет мне 57 лет. Я чем буду, мать его, заниматься? слухай но ну, это не рожевые а окуляры. Так пускай. В моем мире это так. Я живу в своем придуманном мире. И ты знаешь, как-то неплохо, да мне Все кажется. Потому ну, что если не жить в рожевых окулярах, то можно, наверное, сойти с ума. То есть в моем мире я придумала себе... Это моя правда. И она дает результаты, знаете. Поэтому я понимаю, мне 43, а мне 57. Отлично, пришло время получать новую профессию. Опять учиться в университете. Учить новый язык. Вот прикинь, я в 40 лет подвела итоги своей жизни за предыдущие 40 лет. И написала свою стратегию на следующие 40 лет, где мне 80. Ты можешь рассказать трошки? Я представила себя в 80 и... Честно себе ответила, что я хочу там иметь, кем я хочу там быть, И кто ты там. И ну, сейчас, может, я дойду до этого уровня откровенности. <laughs> пока, пока я могу сказать только полезное, чтобы зрителям было это полезно. Я понимаю, что я 40 лет говорила на одном языке, а сейчас я буду 40 лет учиться на другом языке говорить. Я делала бизнес 16 лет, сейчас я буду новый бизнес делать, или на другом рынке бизнес делать 16 лет. Почему я говорю это? И чем это может быть полезно? Вот чем. Когда я переехала сюда, я сильно себя корила и вот это обесценивала, uh -huh. истерила, суетилась, что у меня слабый английский, например. Uh -huh. Я учу английский серьезно и глубоко всего лишь два года. Mm -hmm. Так у меня охрененный английский. Я 40 лет говорила на одном языке. Я начала в 40 говорить на другом языке. Mm -hmm. Это что значит? Что я буду 40 лет достигать совершенства в этом языке. У меня есть время. А я никуда не спешу. А за рады чего я царублю? Даже прекрасный вопрос. А теперь еще раз. 57 лет. Сколько тебе лет? Тридцать восемь. Ну, считай, да? То есть следующие 62 года чем ты будешь заниматься? Света, не доживу я до и ты не доживешь. Это вот странная какая-то позиция да для нет, меня. нет, это статистика. Хорошо, Разумеешь, до 80. Бы... Чем ты собираешься 42 года еще заниматься, скажи мне? Конечно, да, учить новый язык, получать новую профессию, открывать новый бизнес, выходить замуж хоть пятый раз, потому что кто сказал, что оно должно быть как-то по-другому. Угу. Рожать детей, да. если хочешь... Да, То хоть. есть что? ты можешь все что угодно, потому что вот представь себе, окей, я сейчас скажу. Все, Света, вот то, что ты родился, где ты родился, там и пригодился. Вот что ты профессию какую получил, вот тут и всю жизнь должна грести. Это точка зрения прошлого века, 20-го, и еще и начала 20 века, когда люди всю жизнь работали на одном заводе, на одной профессии, были замужем всю жизнь за одним человеком. 21 век, мир изменился навсегда. Если мы это поймем, мы будем вот эти, будьте как дети, вам откроется Царствие Божие. Когда вас с интересом, вы смотрите и увлекаетесь новыми играми, вы легко идете в гости, знакомитесь с новыми людьми, как дети. Говорят, что 40 лет жизни только начинаются, и вот я... Себе это придумала, это моя правда. И вот у меня оно так и происходит. Я настолько увлечена сейчас всем, что в моей жизни происходит. Да, куча каких-то проблем, ну хрень с ним. Как бы, а что еще делать? Uh -huh. да, ну, все равно идти в новое. І сміло йти з азартом рібінка з відкритими широко, розпахнутими глазами, з улипкою моналізи з победной осанкой королевы. Тому що тоді буде скучно і неинтересно жить. для мене. Клас. Это моя точка клас. Просто знаєш, дуже тяжко ходити в цих рожевих окулярах і фактично закривати очі на те, що лишилося там, мама під обстрілами, вбитий кум, мільйони там. полеглих, искалеченных психично, або в вже же мертвых. А мы тут такие, наш мы с тобой думаем, блин, венчурные фонды, откуда ж вкладываться, сюди че туды? Ну хорошо, это, ну, это вот. Я, я ну. это прекрасно понимаю. Я плачу, у меня болит. Я вижу, столько боли. Я настолько чувствительная, что я чувствую огромную боль и страдания, все, что есть в мире. Но это моя жизнь. Я выбираю, понимаешь, я каждое лето еду в Одессу, угу. сижу в бомбоубежищах под обстрелами, и это мой выбор. Я принимаю такое решение. Да? Я забочусь, близких, слежу за здоровьем всех, помогаю, все, там, все что нужно, делаю угу. и уезжаю. Это мое решение. Почему? Потому что могу, потому что я так решила, потому что я так выбрала. И жизнь не останавливается. Мы каждый сюда приходим одни и уйдем одни. Да. И то, что вы живете с чувством вины, вы хотите помогать? Помогайте. Мы помогаем. Мы много чего делаем с первого дня войны. Меня не было, когда началась война в Одессе. Но я каждый год приезжаю. Мы помогаем, компания Women Insight помогает, каждый мой сотрудник помогает. У меня много жен ЗСУ работают. Я обеспечиваю людям рабочие места и зарплаты. Мы вывозили женщин во Францию и детей автобусами. Мы на миллионы долларов загоняли лекарства в наши Просто знаешь, а, что тебе госпитали. Скажут, и я делаю то, что могу и то, что считаю нужным. Чувством вины мне вообще не свойственно, потому что оно убивает. Убивает меня. Но как бы так все сделали, как ты, как я. Да. Ну, Україна б не було. Ну, розумієш? так і що? Причому тут. Ну, ми просто маємо. Смотри, кожен вибирає, ну, розумієш, у кого-то коли... є в. Я пояснюю це відчуття провини, яке ну, воно нікуди не піде. І коли історія віде? буде нас судити. Ні, історія це буде не, не має права не вообще нічого сказати. Мені ніхто в житті нічим не допомагав. Ничто мне не дал. Мне даже на детей пособия, когда я была матерью одиночкой, мне было 25. Мне ни копейки денег никто никогда не давал. Поэтому загнусь я, загнется моя компания, загнутся мои дети, мои родители, мне никто помогать не будет и не спасет. Поэтому я сама отвечаю за себя. Если я загнусь, у как минимум 50 человек не будет дохода. Поэтому я вынуждена думать о том, как самой себе помочь и помочь своей стране. Помочь, потому что я делаю очень много, но я делаю это без чувства вины. Куда хотела пойти? А, ну мне, не знаешь, тут так какой-то надушевный тягнет. Давай. Ты сказала про разлучение, я знаю, что это нелегко, мабуть, было говорить. Нет, подожди, еще никаким разлучением не пахнет. Я вам говорю ага. о том, что я готова, если так должно быть, значит, так будет. Но лишь с дыму, знаешь, без огня. Конечно, не, да. и мы это обсуждаем с мужем, и мы так давно вместе, да, мы, блин, ну, считай, всю осознанную жизнь мы вместе. Я эксперт который может об этом говорить свободно, чтобы другие могли увидеть, что не надо делать из этого трагедию. Потому что какое количество женщин сейчас живут в Европе, например, да, в Америке, да. а их мужья в Украине. Все из этого делают какую-то проблему. Не делайте из отношений проблему. Тогда отношения не будут проблемой. Потому что никто не знает, как оно будет. Эта ситуация произошла для вас. Вы что-то осознаете. Вы себя... Познаєтеся, оторвавшись від от своего партнера. Партнер познає себе, оторвавшись від от вас. Ви делаете какую-то переоценку. С чим у тебе асоціюється Америка, якщо одним словом, що це за країна? І Україна одне слово для неї. Для мене Україна це люблю любов. Угу. Мені кажется, що для, для всього сейчас Україна це сила волі і характер. Угу. Ми показали просто невероятне. мужество и духовную силу, угу. поэтому, наверное, вот все-таки сейчас для меня Украина – это духовная сила. Духовная сила. А Америка? Америка для меня – это интересная игра. Угу. Это очень интересно. Интересно, возможно, мне интересно, потому что я узнаю эту культуру, изучаю новые возможности, изучаю другие правила игры, юридические, финансовые, налоговые. А еще… Вот хочешь, тебе очень самое главное мое осознание про Америку, скажу. Давай. Опять же, Америка вся разная. Угу. Майамск и а, там Лос-Анджелес – это, возможно, что-то другое. Угу. Но я как бы вот именно про Силикон-Вэлли, про Бэрию, про Кремниевую долину. Здесь люди живут не из страха, они сытые в безопасности, у них все хорошо. А что для тебя, Дим? Дом – это там, где я. И я не страдаю с зависимыми отношениями. Mm -hmm. Ни со страной, ни с мужчиной, ни с детьми, ни с родителями, ни с подругами. То есть все, что заставляет меня тосковать и страдать, это просто э, травмы, которые, ну, как бы, желание страдать. Світлана Керімова, проект з нуля. Друзі, ви приїхали з інших країн, ви маєте таку силу волі і мужність починати все з чистого листа. І, і 100 вами восхищаємося вообще. І ми готові к яким коментарям. Ну, Він, а так така кожен. вона, Світлана Керімова, з пісні срібно викинеш.